Доехали мы, в общем, до линии. Сейчас не знаю, получится, нет у нас сюда выскочить в подъем. Вот наконец добрались до избушки. 15 километров, 7 часов ехали. Снегу выше колена. Снег мокрый, сырой. Гусянки на буране он забивает все. Тяжко ему. Корыто вообще не тянет. Приходилось отцеплять его, пробивать и чисто на буране дорогу, потом возвращаться за корытом. Намаялись, руки, ноги отпадают. Ну, добрались все-таки. Сейчас будем тут бытом заниматься. Печку затопим, снег почистим. Буран надо развернуть, за дровами съездить. Вот такая вот история сегодня у нас. Оттуда приехали. Все, вот заготовили дров, все разожгли, поставили. Снег топится на чай, на суп. Вот, избушка такая у нас. Не видно. Сейчас избушку покажу. Вот такая вот избушка тут у нас. Здесь раздевалка. Здесь нары. Товарищ отдыхает, лежит. Здесь мои нары и печка. Дров наготовили, полную поленницу под нары. На ночь, думаю, хватит, на улице не сильно холодно. 0, наверное, +1, где-то так. Сейчас будем варить суп, чай, есть, пить чай и отдыхать. Завтра будем заниматься делами по быту. Сейчас дорогу протоптали. Домой-то по своему следу махом долетим. Вот рожки варятся. Уже почти готовы. Сейчас скоро снимать будем. Так вот помешаем ложечкой. Котелок хороший, ничего к нему не прилипает. Хотя просто алюминиевый. Не пригорает. Хорошо. Искры от костра летят. Резки. Не видать ничего, темнота. Печка вот у нас такая. Жарит. Хорошая печка. Сушатся вещи, все вымокли. Снег мокрый. Угол обошьем еще, доделаем. Все мокрое. Вот сварили, поесть, сели кушать. Так, всем доброго времени суток. Вот проснулись мы тут. Погодка вот такая у нас. Пасмурно. Плюс на улице стоит, все тает. Ручей там у нас вот бежит.
Вот почистили снег. Там на той стороне маленько уголок не дочистили. Лопата сломалась. Приехали на Солонец. Солонец, крыша пала от снега. Не выдержала тяжести снега. Сейчас будем делать крышу. Давай что делать что-то.